Да? Вот есть такие города, как Новотошковка, Светлодарск, там тоже Новолуганская. Вот я приехала, ну, мы просто постоянно там бываем. Да? Вот я приезжаю в Новотошковку, а через 15 минут начинается сумасшедшее месиво, да, потому что взрывается все вообще вокруг. Да? И люди, вот я была в таком поражении, когда вот стоят со мной там директор школы, там воспитатели, учителя, и они тут же, как военные, они тут же построились. И пошли, это в этот класс, это в этот класс. Дети так дисциплинированы. Это вот было все, это считанные минуты, секунды, да, потому что, громыхает страшно. Военные кричат: срочная эвакуация, срочное бомбоубежище. Как дети вот в этот момент лежали, это садик со школой совмещенные, лежат, спят, да. Они вот встают, автоматически одеваются, их тут же берут и ведут в бомбоубежище. И это каждый день. Это у людей уже на таком автомате. Когда вот мы приехали в Светлодарск перед президентской кампанией, да, и мы встретились там, очень большая встреча с людьми, и так получилось, что она проходила там в рабочее время. Я им говорю: я очень не хочу, чтобы у вас потом были проблемы, потому что там кто-то учителя, кто-то врачи. Они сидят, мне говорят: Наталья Юрьевна, да нас бомбят каждый день после обеда. Какие нас проблемы вообще тут интересуют? Нас интересует только одно: как убрать Порошенко и как убрать этот парламент. Мы мира хотим, мы ничего больше не хотим. Это мирные люди. К сожалению, у нас сводки, когда мы читаем, да, они страшные, но они касаются больше все-таки военных действий. А у нас не пишут те сводки. Сколько людей просидело сегодня в бомбоубежище, сколько сегодня людей были реально там ранены, сколько крыш пострадало, сколько осколками окон выбило. Потому что у нас же эта сволочная Верховная Рада за все это время даже не приняла закон о том, чтобы мы из бюджета могли людям восстановить крышу, окно. Да. И сегодня только благодаря, говорю, вот там гуманитарным женским миссиям, международным фондам, благотворительным организациям, это все там как-то делается. Я периодически звоню главе ОВЦА Красногоровки. Красногоровка. Вот он мне постоянно рассказывает о том: пишите, нам необходим шифер, нам необходимо то-то и то-то. Да. У них постоянно есть дефицит. Абсолютно. Марьинка, Красногоровка. Вот как это, дорога жизни, да, между Марьинкой и Красногоровкой, да, они там находятся, там, 15 минут езды, я не знаю, там сколько там, 5 километров или 15, не помню, да. Но эта линия фронта, она обстреливаемая, эта дорога. Вот просто простреливаемая полностью. Вот чтобы ее проскочить, да, вот, когда ты едешь по этой дороге, когда мне кто-то говорит: я не верю в Бога. Я говорю: в Бога веришь, когда в самолете попадаешь в сильную турбулентность, и когда ты на линии фронта попадаешь вот под простреливаемую линию огня. Я знаю, что там со скоростью ниже 120 не ездят. Это вот это ты просто на хорошей машине ты тоже там не можешь ехать, потому что это сразу же привлечет внимание. Конечно, да. Поэтому ты должен вот лететь. Вот мы недавно выезжали из Новотошковки, когда вот как раз начался этот обстрел, я как раз была уже беременная, и ясно, что вот нам нужно было максимально быстро эвакуировать женщин, эвакуировать оттуда детей. И вот ты несешься, да, и вот ты обращаешься только к Богу. И больше ни к чему, потому что ты понимаешь, это дело случая, дело секунды, да, и спасибо Господи, что мы успели пронестись мимо этой линии фронта и остаться живыми. Но мы туда, как бы ни было, 120 раз приезжали, или 250, неважно. Люди живут там 24/7, 365 дней в году.